Приветствую друзья, на канале Бурбанист. Меня зовут Виктор, я звездок Киева. Сегодня я хочу показать свою покупку за декабрь месяц. И не только. Куча новостей примерных, очень радостных, приятных, ну и тяжелые для кармана. Нас в этом месяце порадовали, ну, Самуа немножко раньше порадовал, но сейчас только банкноты начали появляться. Самуа выпустила три номинала в конверте памятной посвященной конференции которая проходила в октябре там сама также же выпустила памятную полимерную в конверте их всего лишь количество 2000 штук <как> думаю интересное количество цена будет хорошая со временем потом сама выпустила 60 тала тоже с наклеечкой памятная но ну, тех э, конвертах всего лишь тысячу штук. Тоже очень интересно. Я уже их и ту, и ту приобрел. Э -э потом Бермуды вышли, но Бермуды еще пока нету. Ну, объявили о выходе. И порадовала нас неожиданно э -э Румыния. Вышла столей. Э -э памятные, посвященные королю э, дню, дню, рождения, 185 лет э, с дня рождения короля. Банкнота, наверное, это все, что выходило, может, 3-4 года, которые я собираю, это, наверное, самая яркая банкнота за, за мою бытность такая вот. Я просто в эту банкноту влюблен. Она была для меня наилучшая. Ее я тоже приобрел, она сейчас здоровая. К сожалению, я все эти банкноты, перечисленные вам в ближайшее время на обзорах показать не смогу. Все они едут в Варшаву. Из-за из ситуации войны доставки в Украину нету. сайта они отправляются, заблокирована Украина. Так что, так что пока местах. Основные свои покупки я делаю сейчас как-то в Европе. еще хочу сказать потерял мысли хорошо, давайте начнем я приобрел 500 лей 2005 года у меня это нет у меня есть 2018 год это без герба, который идет Ой, без короны на гербу вот видите, без короны шикарная банкнота уже она редкая получается. В хорошем состоянии найти ее. И она немножко дороже от тех 500 леи. ну мне удалось купить. Я очень рад этому. Кстати, румынская лея за эти три, три года существенно подешевела по отношению к доллару. Я два, два года назад лей по курсу 150 долларов американских а сейчас это по курсу примерно я смотрел примерно 100 евро то есть треть треть веса потеряла видать там тоже инфляция не только у нас но тем не менее банкноты все равно дорогие 500 лей она все время дорогая так что рады что купил у меня осталось с румынии еще купить Две банкноты одного номинала по 200 лей. У меня их просто нету. Я планировал их купить в январе, но так как пришлось еще в этом месяце купить Самоа и Румынию, то в январе уже деньги январские уже не заработанные, но я уже их потратил. Поэтому в январе у меня покупок не будет. Ну, разве что там, может, где-то что-то куплю с мелочевки недорогое чтобы закрыть. У меня есть там такие позиции, которые дешевые, но никак не куплю. Ну, жизнь покажет. Я считаю, что этот год прошел, в коллекционировании прошел неплохо. Более-менее так стабильно покупаю. При всех этих инфляциях, при войне. Все, все вроде нормально так с, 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 в этом деле. Конечно, зарплата как урезали на 30%, так ее и не поднимали нам. Ну, ничего, прорвемся. Это не самое страшное. Так, ну, такие вот... А, еще я сказал или нет, Маврики обрадовала нас тоже сегодня, я узнал. Там три банкноты, тысячу номиналом 200 и 100, тысяча вышла 2 декабря, вроде бы как, а те две будут, выйдут в 2025 году. Так что в Маврикии закрывают всю линейку, переходят на полимеры. Тоже очень приятно. Банкноты идентичные бумажным, только полимерные. Так, в этой ультрафиолетке не будем смотреть, там Румыния не плещет ультрафиолетом, там только номинал высвечивается и номер подсвечивается. Так что, наверное, ну не прощаюсь, еще в этом году, может, еще что-то приобрету недорогое и выйду на связь еще, так сказать. Всем спасибо за просмотр. Кто не подписался, подписывайтесь. Кому понравилось, ставим лайк. Кому не понравилось, дизлайк. Пишите, не стесняйтесь, не молчите. Все, до новых встреч. А вам всем, кто еще не сделал покупок новинок, желаю, чтобы до Нового года всех они были. И не тяните, тиражи маленькие, потом будете платить дороже. 2000 это для всего мира не так-то и много. И 30 тысяч тоже. Все. Спасибо за просмотр. До новых встреч!